Здравствуйте, это канал газеты «Рязанские ведомости» и Дмитрий Соколов с обзором событий недели. Счастье познается в сравнении. В отпуске отдыхал на Байкале и имел сомнительное удовольствие ездить в общественном транспорте города Улан-Удэ. Пассажиры передвигаются в тесных маршрутках, буквально на головах друг у друга, и покорно сносят эти муки, до которых местным властям, похоже, нет никакого дела. Не раз вспоминал в этих поездках транспортную революцию в Рязани, заменившую маршрутки на автобусы большого класса. На днях администрация города сообщила о планах покупки новых троллейбусов в следующем году. Ехал в автобусе мимо развалин бурятских деревень, где самые яркие пятна – это патриотические баннеры на общественных остановках, тоже весьма запущенных и замусоренных. Треть домов продаются, еще треть заколочены, в остальных еще теплится какая-то жизнь. Смотрел в окно, ел печенье, только в Аэроэкспрессе из Шереметьево, где на плазменном экране всю дорогу демонстрировали транспортные достижения благоустроенной столицы, обратил внимание, что на каждом печенье стоит оттиск «Родина». Разумеется, поедание продукта с надписью «Родина» неравноценно тому, что в тебе будет расти или уменьшаться чувство патриотизма. Также автоматически не становились патриотами те, кто строил общероссийский парк «Патриот» и положил в свой карман десятки миллионов рублей. Страна продолжает следить за расследованием коррупционных дел о мошенничестве в особо крупном размере. Снова летят звезды с погон, а мы-то думали, что это в ночном небе светится метеорный поток Персеиды, которым рязанцы любовались на этой неделе. Вообще слова в последнее время не слишком-то отражают суть вещей и явлений. Кто бы мог представить раньше, что криптовалюту тоже станут называть деньгами. Но вот в обращении появился цифровой рубль, а теперь юридическим и физическим лицам дано добро на майнинг криптовалюты. Видимо, эта мера должна как-то способствовать преодолению кризиса международных расчетов в России после ухода иностранных банков, попавших под западные санкции. Энергетических мощностей в России хватит, а выдержат ли муниципальные электрические сети в городах – большой вопрос. Депутаты Госдумы пребывают на каникулах, поэтому удивительных, а то и забавных новостей стало поменьше. Но неистребима тяга народных избранников хайпануть даже на экстраординарных событиях. Послышались голоса, что нужно размещать эвакуированных жителей Курской области в домах, изъятых в рамках коррупционных дел. Наверное, это нужно трактовать как преподнесение очередных благ населению на блюдечке. Или другая невесть, откуда родившаяся инициатива – ввести запрет на детское шампанское. Действительно, этот вопрос в деле заботы о подрастающем поколении сейчас наиболее животрепещущий. Хотя те же парламентарии обращают внимание и на проблемы поважнее. Обсуждая на днях предварительные итоги детской оздоровительной кампании, Совет Госдумы пришел к выводу, что всего лишь 28% российских школьников имеют возможность провести каникулы в детских лагерях. В числе основных причин названа высокая стоимость путевок и слабая материальная база здравниц. Конечно же, молодежь пытаются окружить заботой со всех сторон. В недрах органов управления, ответственных за молодежную политику, работают информационные центры, следящие за активностью молодежи в интернете и мессенджерах, чтобы выявить всякие нездоровые интересы и наклонности. О мониторинге сетей в эфире местного телеканала рассказал представитель государственного бюджетного учреждения «Молодежный информационный центр». Материалы сразу передаются в компетентные органы, заявил представитель Рязанского центра. Однако поколение Альфа, которое погружено с головой в цифровой мир, подбрасывает задачки взрослым и в реале. Всероссийское общественное движение «Отцы России» провело вебинар для активистов региональных отделений организации с участием экспертов. Темой серьезного разговора стали странные формы самовыражения подростков, в частности, квадробинг и фурри. Это когда дети надевают маски животных, имитируют их поведение, прыгают и скачут на четвереньках. Специалисты ставят идентификацию с животными в один ряд
с трансгендерностью и с попытками ее легализовать. В Рязани субкультура пока не расцвела, но один из родителей нам пожаловался, что его ребенка в Дашковой песочне уже пытался покусать странный персонаж. Отцы России заявили, что будут прививать молодежи базовые нравственные ценности. На Лыбецком бульваре в Рязани, где молодежь самозабвенно гоняет на самокатах, в новом скейт-парке, молодых людей с повадками животных я не встретил. Стоял на Брюсьерском мосту и вспоминал, как выглядело это место несколько лет назад, какой тоской веяло от блошиного рынка, утопавшего в грязи и рваных картонных коробках. В таких местах разве кому-нибудь придет в голову мысль прятаться от действительности за маской собаки или волка, когда красивый и ухоженный город обступает с разных сторон и готов заключить тебя в дружеские объятия?